когда нашли Саймона, мы очень долгое время подозревали, что это просто по фотографии искали нашего пола. И, и до да. сих пор мы не исключаем такой, такой, возможности. Потому что они с виду похожи. Это было просто на следующий день, когда нас тоже объявили в розыск по А мы засветились в Краматорске, там, где стреляли, там были мы и первый канал. И там, там получалась абсурдная ситуация. Краматорска захватили отделение милиции, и потом этих милиционеров выводили в какой-то бусик. Выводили явно ГРУшники сот про калаши, обмундирование, все, выправка, все. И заводят в бусики. А тут местные зевать, И бабушки говорят, их до них постепенно доходят. Алло, это же наши мужья, братья и так далее. Вы куда их вообще возите? Может потому что они тоже за референдум, потому что они тоже за республику. Вы их куда? Начинается истерика, раскачивание -а -а, автобуса, обедать меня там завозят в автобус. Ну вот тут эти спецуру задал, бывает, на таких пару очередей в небо. Мы как раз только начали стендап писать. <laughs> То есть пол что-то там рассказывает, тут налево, направо, Вихштейн, ауди баррикады, вот бусики там менты, и тут за эти такие стволы в небо и порочки, видите, вау, пол и пропал из вот И все, и мы были единственные, кто это передал. Пустышка, ни о чем. Но это были первые кадры выстрелов, пусть не в кого-то, но вообще типа явное агенстрированное оружие, не бутафорское там не Мосинка из подвала, а настоящие калаши. Ну и вот мы это передали, и потом нас искали в ЗОО. Это нам еще дружеские его позвонили тоже. Вас вообще-то там ищут? Вы где? Мы в Славянске. Да, мы услышали информацию по всем блокпостам. Найдете корреспондента бильцайтинга, доставить, скрутить, доставить в подвал. По, по тормозам, мы как раз так быстренько, это мы только узнали, где отель, так приехали в отель, упали на дно до ночи, переночевали. Ну и вот, вот такие вот хотели. Да? Ну это был первый, наверное, мой чел. Короче, давай це, і будете їхати в Луганск, давай поедет. В Луганске. Вот, я, я ще не был. <свят> Можна їхати. <свят> я тоже не была в Луганске, ни разу. Ну пол, по-моему, вот он что. Он типа, <свят> в сепаратистскую вот, сторону да, больше не едет, ну, что там. Это если я не помимо засветился, и то я здесь найму, точно, что он везде мордашкой засветил. Он прилетает, но он скорее всего там. Я не знаю с кем. С Порошенко, с Крючковым. Какую-то политическую тему Ну, А я буду свободен. А мы вообще оператор можем? Да, конечно. Да? А что вы поняли? Не знаю. Требует договориться с Крымом, чтобы уже было. Ладно, в любом случае... Ну, мы играем... Нас выиграл как раз на Схит на Крым, так что... Так давайте, я перешел с фотографии на видео. У меня там случилось. Ну все. У меня я пошла. Вспышимся в фильме. Хорошо. Все. Спасибо. Всем счастливо. Ну, до встречи. Спасибо.